свинки. Ай! Что такое? Ты где? Я тут. Сейчас поставлю так. Ну кто пойдет? Я выйду. Теперь, а пока свинки шли, Angry Birds хотели испечь пирог. Что ты это нужно? Че пирог не готовишь? Да нет тут ингредиентов. Пойду схожу. Ай, просто свинки что, они идут. Пойдем за ингредиентами. Пока они шли, свинка приблизилась к нему. Поскольку она была маленькая, она... Там миграция! Пока, ребята, до новых встреч! До новых встреч!